Пробираемся сквозь парк к речке. Виталик, Вадим запряглись в сани. Все, сейчас будет налаживать. Погода отличная. Ходил к машине, вертыш забыл. Надо палатку-то закрепить. Там уже палатку поставили, печку включили. Закормились. Сейчас рыба должна уже подойти. Ну, мы камеры посмотрели, где там окушки плавали. Туда и поставили. Ну, погода вообще красота. Снег такой легкий, новогодний. Елочки. Вот по парку хожу. Зайцы бегают здесь. Много следов. Вон там собака сейчас гоняет зайца. Лекуха, в общем, у всех. Собака зайца гоняет. Он помчался заяц. Собака, правда, не со зла. Просто играет с ним. Что-то есть? Нет ничего. Тоже пусто. О, кто-то подплывает. Мне уже уплывает. Интересно. Живность какая-то. Здесь должны какого черепашки быть. Все, оба не уплыл. По камере посмотрели, окуньки подходят и уходят. Не хотят ловиться. В общем, просверлился сейчас здесь. И с одного берега, и с другого берега, и посередине, и вдоль, и поперек. 2 аккумулятора засадил. На лунок 50 получилось, даже на 60. Сейчас по этим лункам буду ходить. Сегодня хорошо, мороза нету, лед не замерзает, то есть можно один раз просверлился и потом ходи просто черпачком сверху, как бы это снег собирай и все, и лови. Сейчас вот буду так по кругу ходить, менять приманочки и что-нибудь поймаю. Глубина разная, вот здесь сейчас стою буквально подо льдом, там может быть метр воды всего. А к тому берегу, если идти, там метра 2 подать. Сейчас буду ходить пробовать. Ходим, ловим на балансирчике. Виталька, лунка где? Лунки нету. Лунки нету. Надо ж в лунку. Закормились в палатке. На мирную рыбу живца хотим поймать. Вот пока нет, окунь подходил. По камере смотрели, но что-то как-то так вяло посмотрел и дальше пошел. Да, сейчас вот так по кругу пробурился вокруг палатки, там он до того берега и сюда вот такой вот хороший радиус взял. Буду ходить по кругу с разными приманками, пробовать. И там вот тропинка идет. Около камышей тоже побурились. Будем около камышей тоже пробовать. Иду к следующей лунке. Тропинку накоптал здесь. Лунка. И дальше. И обратно к палатке вернусь.
47. Сейчас вот туда к берегу, там поглубже. И потихонечку к палатке вернусь. Вдалеке вон город. Ну, метет. Дома высокие не видно. Здесь вот видно. Это типа городок. Здесь вот виллочки. Соответственно, президентская трасса, скажем так. И вот развилка, где остров. Мы вот ближе к городу развилки находимся. Такие вот места. Летом здесь берет хорошо рыба. Вот зимой первый раз приехал сюда попробовать. Посмотрим, что получится. Ну, пока как бы результат не очень. Но надежда есть. Ну, уже завершаю круг примерно. Скоро вот палатки найду. Ни одной поклевки. Так, хожу, развлекаюсь. Там вдалеке рыбак тоже к нам подходил, говорит, с утра сижу. Ничего вообще, говорит. Одну, говорит, плотвичку, что ли, только поймал, и все. Вообще тишина. Ну и ладно. Может быть, еще не вечер. Чуть попозже клев начнется. Время есть, еще будем пробовать. Завершаю круг уже. Прошелся. Палатки вот сейчас возвращаюсь уже. Палаточка рядом здесь. Вот. Пока так все в холостую. Снег опять начинается. Ветер меняется то в одну, то в другую сторону. Палатку уже вон привязал несколько раз, раскладывал. Вот. Ну, одна сторона ветром складывал. Сейчас ветер поменялся, пойдет с другой стороны еще покажу. Кипятим чайник, сейчас немножко чаю попьем, погреемся и будем уже собираться. Печка отлично, тепло здесь. Так, немножко в бардаке сидим. Ну ничего, зато в тепле, не продуваемся. Снег нам не заметает, на улице метель страшная. Здесь хорошо, тепло. Вот Виталька на ящике сидит, Вадим на рыболовном ящике, я на стульчике. Так, в таком как бы лайтовом режиме. 3 лунки. Моя, Вадимовская. И у Витальки здесь. В общем, будем скоро собираться. Все, собрались, двинулись к машинам. Замело все наши следы. Заново протаптываем. Ну что, рыбалка 2024 открыта. Всех с Новым годом. И до встречи на следующих рыбалках.